Добрый день, дорогие пекари! Недавно в своем телеграм-канале и у себя в соцсетях я показывала вам серый льняной хлеб. Он у меня немножечко перестоял, дошел до пика своей выброженности и получился очень классный. Я решила повторить этот рецепт, сделала его чуть-чуть попроще, полегче специально для вас. И сегодня мы сделаем серый льняной хлеб. Не забудьте поставить лайк, подписывайтесь на канал, зовите друзей и знакомых, чтобы они тоже узнали об этом новом рецепте. Сегодня будем делать классный серый хлеб на смеси разной полезной муки с добавлением семян льна. Давайте приступим к этому замечательному рецепту. Первое, что нужно сделать, это взять соль, желательно морскую, 10 граммов, и заливаем ее 20 граммами воды. У меня мелкая морская соль, она может быть любая. Хоть мелкая, хоть крупная, мы ее все равно заливаем водичкой и растворяем. И отставляем в сторонку. Обратите внимание, здесь у меня заранее замоченный лен. 50 граммов льна, 150 граммов воды. Можно замачивать на несколько часов, но минимальное время это чтобы лен впитал воду. Вот у меня уже практически на поверхности воды не осталось, он все впитал. Это значит, можно отправлять его уже в замес. Здесь у меня созревшая пшеничная закваска. Созревшая – это значит, что она не куполом стоит. У нее много-много на поверхности пузырей. Они превращаются в дырочки, кратеры, и закваска начинает проваливаться. Это значит, она прям созрела, уже начинает опадать, ее нужно срочно в замес. Я буду замешивать в кухонной машине, в своем тестомесе, поэтому все смешиваю в чаше. 200 граммов закваски. И да, очень важное замечание. Прямо сейчас вы ставите таймер любой, либо засекаете время на 6 часов. Вот от текущего момента, когда мы смешали тесто, мы засекаем 6 часов. Весь лен со всей водой. Сцеживать лен бессмысленно. Он превращает жидкость в коллоид. Вы не сможете его никак отцедить. 250-260 граммов воды. Лучше наливайте 250, потому что мука может быть разной влагоемкости. И теперь смешиваем муку. Я возьму муку пшеничную первого сорта. Добавлю ее 300 граммов. Также возьму цельнозерновую пшеничную муку. У меня тонкий помол, но вы можете взять любой. Ее 120 граммов. И ржаную цельнозерновую муку. У меня обойная. Можно цельносмолотую, можно обойную. Какая у вас есть? 80 граммов. И это пока все. Можно начинать замес. Замешиваем, если в машине, то на минимальной скорости. У кого-то это первая, у кого-то она называется минимальная. Замес занимает около 5 минут. Прошло 5 минут замеса. Мокрыми руками снимаю тесто с крюка. Смотрите, это предварительный был замес. Сейчас тесто еще не вымешано. Нужно оставить тесто на некоторое время, чтобы мука впитала воду. Поскольку я уже добавила закваску, этот процесс называется ферментолиз. И оставлю я его минут на 30-40. Только нужно обязательно накрыть его крышкой, чтобы оно не заветривалось. И не забудьте установить таймер на 6 часов. Вот сейчас мы замесили. Один таймер ставим на 6 часов, второй на 30 минут. Через полчаса возвращаемся к тесту. Поставила сверху соль, чтобы не забыть. Мокрыми руками проверяем текстуру. Смотрите, какое оно стало эластичное, прекрасно тянется. Добавляем сюда соль с водой. Не вся соль растворилась, поэтому крупинки добавляем тоже. Возвращаем на замес. Также на минимальную скорость. И на 5 минут. Через 5 минут прекращаем замес, снимаем тесто с крюка. Это тесто не нужно слишком сильно замешивать, мы не ждем от него какой-то очень сильно развитой клейковины или больших пор. Такого замеса будет достаточно. Подготовила миску, смазала ее маслом. Перекладываем тесто, смачиваем руки, либо смазываем их маслом. И немножечко приведем тесто в порядок, потому что после замеса в машине оно такое немного потерявшее форму. Все, округлили, положили, накрываем крышкой. Оставляем при комнатной температуре на 40 минут. Температура у меня сейчас 21 градус. Прошло 40 минут. Сейчас я сделаю одну обминку теста. Слегка увлажняю стол мокрыми руками, чтобы тесто меньше прилипало. Выкладываем его на стол. И также влажными руками подтянем его в одну сторону, подтянем в другую сторону. Можно порастягивать во все направления. И дальше складываем 1, 2,
И еще 2 раза. Все. Подхватываем тесто. Возвращаем в миску. Влажность мне нравится. Никакой воды я больше не добавляла. Накрываю крышкой и оставляю его в покое бродить. Больше ничего с ним не делаю. У нас запущен таймер на 6 часов от момента замеса теста. И когда пройдут эти 6 часов, посмотрим, как оно будет выглядеть. 6 часов брожения теста у меня прошло. Смотрите, как оно хорошо увеличилось. Примерно раза в 4 оно у меня выросло, может быть в 3,5. В прошлый раз я случайно оставила тесто дольше. Оно у меня бродило 8 часов и полностью заполнило вот эту миску. То есть раз в 6 оно у меня тогда выросло. Сейчас можно уже приступать к формовке. Почему такое долгое выбраживание? 6 часов. И сейчас, кстати, у меня стало теплее. Уже до 23 температура дошла. Я хочу, чтобы тесто максимально хорошо ферментировалось. В прошлый раз у меня был уже такой на грани переброда состояние теста. Не хочется допускать еще раз, но хочется, чтобы тесто было выброжено очень качественно. Тогда и вкус хлеба будет классный, и текстура будет замечательная. Руки чуть-чуть в муку. Если вдруг тесто прилипло к поверхности, ничего страшного. Подпыляем еще. Руками не отрываем, помогаем себе скребочком. Я хочу поделить тесто на части. Я уже пекла этот хлеб в форме и хочу сделать частично в форме, частично подовым. Поскольку тесто было поделено, нужно сделать предформовку. На предформовке лишнюю муку убираем, заворачиваем срезанный край внутрь и округляем тесто. Здесь самое главное перераспределить тесто, перераспределить натяжение. Немного липковатое за счет того, что у нас ржаная мука в составе. Но это нормально. И это тоже предформуем. Накрываем. И этот тоже накрываем. Сейчас подготовим формы. Через 15 минут возвращаемся к тесту. Хлебную форму я смазала универсальной смазкой. Рецепт у меня есть на канале. Оставлю ссылку в описании. С этой смазкой у вас никогда хлеб не прилипнет. Чуть-чуть припылили мукой. И дальше формуем заготовку. Для формы можно применять любую формовку, которая вам удобна. Можно просто рулетом закатать. Можно сделать продолговатую формовку. Я показывала, как она делается. Также оставлю ссылку в описании. И аккуратно швом вниз укладываем форму. Отставляем и сформуем подовый. С подовым будет чуть сложнее, потому что тесто липковатое, жидковатое. Чуть больше муки на поверхность. Переворачиваем. Ту муку, которая может попасть внутрь, убираем. Распределяем тесто, смотрим, чтобы оно не прилипало. Формовку сделаю батард. Оп. Чтобы получалась ровная формовка, следите за тем, чтобы у вас пласт был одинаковой толщины. И чтобы вы с одинаковым натяжением затягивали вот этот рулет. Залепляем шов. Приятное тесто, очень пышное, такое дышащее. Вкладываем в корзину. Чуть многовато теста для этой корзинки, но я решила не брать корзину большего размера, чтобы она не растекалась по форме. Я, кстати, показывала, какую роль играет размер корзинок. Припыляем чуть мукой. Можно вот эту муку с поверхности использовать. Все, дальше нужно накрыть наши формы расстоечные. В этом случае это и расстоечные, и формы для выпечки одновременно. Нужно прикрыть каким-то полиэтиленом, либо куском пищевой пленки, либо тканью. Я накрываю полиэтиленом, чтобы не заветривалась поверхность. Оставляем на расстойку до увеличения в 1,5-2 раза. Я полагаю, что расстойка займет примерно час 20, час 30. Следите за увеличением. Как я и планировала, час 20 расстойки у меня прошел. Духовка у меня уже разогрета на 250 градусов. Поскольку я буду печь один хлеб в форме, а второй под крышкой, ставлю миску с небольшим количеством кипятка в духовку, даю полминуточки подняться пару, и можно отправлять хлеб в духовку. Рядом я поставлю гусятницу с вот этим подовым хлебом. Буду печь под колпаком. Смотрите, какой классный. Использую метод разреза хлеба по горячей корке, который я уже показывала. Накрываю колпаком, отправляю в духовку. Ссылку на метод надреза по горячей корке оставлю в описании. Через 15 минут убираем пар из духовки. Снимаем колпак с подового хлеба.
Понижаем температуру до 210 и отправляем хлеб допекаться. Хлеб допекался еще 25 минут. Такая загорелая корочка получилась. Вытаскиваю из формы. Так, вот этот вот, похоже, я еще отправлю минут на 7, на 10, потому что бледноватые корки мне не очень нравятся. Так, ну все, допекся у меня формовой хлеб. Еще 10 минут без формы. Красивый стал, румяный. Этот у меня тоже готов. Хрустящая тонкая корочка прекрасная. Полностью оставляю их остывать на решетке. И потом обязательно разрежем, посмотрим на мякиш, попробуем. Да, чуть не забыла. Нужно смазать корочку киселем. Обычный крахмальный кисель. Немного крахмала, немного воды. Заварили и смазываем, чтобы была глянцевая корка. Это тоже можно было бы смазать, если бы у него не было муки на поверхности. Иначе она будет белесая, если по муке смазать. Хлеб у меня остыл, даже больше, чем остыл. Он у меня уже довольно много простоял. Давайте посмотрим. Формовой. Ну, собственно, он такой, как я вам уже показывала у себя в Телеграме, и как я показывала в других соцсетях. Классный, мякиш, слегка влажный, с огромным количеством семечек. Мякиш серенький за счет присутствия в нем и ржаной муки, и цельнозерновой пшеничной. Очень ароматный, очень вкусный. Почему-то он не пахнет почти мороженым, каким-то топленым молоком. Крем-брюле. Запах крем-брюле и, собственно, цвет тоже похож. Давайте разрежем подовый. Всегда интересно отличие мякиша подового хлеба от мякиша формового. Ну да, здесь оно тоже есть. Смотрите, какой красивый. Просто прекрасный хлеб. Ну, очередной раз я вам показала, что можно печь любое тесто в форме или в подовом варианте. Делайте, как вам больше нравится, как вам удобнее, например, на бутерброды использовать. Ну, а в подовом варианте он получается более пористый, более открытый мякиш. Вот такой вот красивый. Пробовать я его не буду, я его уже пробовала. Рецепт, повторяю, не первый раз. Он очень вкусный, очень классный. Легкая кислинка где-то отдаленно, она вам сразу не будет заметна. И послевкусие у него сладкое, очень приятное. Поэтому повторите этот хлеб. Обязательно напишите о своих впечатлениях. Присылайте фотографии ко мне в Телеграм. Есть ссылка в описании видео. Пеките на здоровье, приглашайте друзей. Пусть домашних пекарей станет больше. Ну а мы с вами продолжим печь и испечем еще много всего интересного.